Алатай хафтедин эхирда киши куз республикадин мелиорациядин министерстводин мин миллиот хоз ГКОдин руководитель Залкип Курбанов сажерге жавабдар колочиарни галас чирайондис Мухманхана. Райондин администрацияда кабулайдалай гюрнис атанлай Мухманар ва райондин администрациядин жавабдар колочиар дигида церин курулуштин карлай сашмут чкадалхана. Сардаркенский каналдин яд качазвай кылин сооружений дал, тир турбайрин понтонный переход дал, Карчак дередиз яд акудзавай канал дал, васашмуд масса гидротехнические сооружений дал хаидалай гюрнис, муниципальный район дин кыли, дигида терин система да, эхримжи дигишвилер хуникти, район дин АПК хаи важезвай дигишвилер кайлагана. В ближайшее время мы подводим итоги поливного сезона, итоги ситуации по агропромышленному развитию района. Надо сказать, что именно благодаря ремонту Сардаркенского канала ситуация кардинально изменилась. Уже заложено около 1000 гектаров садов различной конфигурации. Большая часть из них суперинтенсивные сады по европейским технологиям. Урожайность тоже хорошая. В этом году только яблоки, только одно хозяйство дало 1300 тонн яблок. Это все говорит о том, что земля начинает работать. А земля работает тогда, когда есть вода. Мы уже чувствуем большую поддержку со стороны правительства, со стороны Министерства мелиорации республики. Именно ремонт этого канала, ремонт 2 каналов еще, рукав различных каналов, Кировского канала дадут определенные результаты. Сегодня был у нас Залкип Магомедович, он был с проектировщиками, они же проектируют полный ремонт Кировской системы канала, поэтому после этого ремонта у нас ситуация изменится в лучшую сторону. И неиспользованных земель останется намного меньше. Сейчас оборот вовлечены около 1000 гектаров, только за последние 2 года, около 1000 гектаров земель. Могу сказать с уверенностью, ситуация кардинально изменилась. Если мы будем анализировать прошлые годы и сейчас, ситуация вообще изменилась в лучшую сторону. Уже только за последние годы вовлечены в оборот свыше 2000 гектаров земель района. Даже условно орошаемые, то есть багарные земли. Это все благодаря ремонту Сардаркенского канала. Надеясь на ремонт Кировского канала, инвесторы готовят площадки под площадя. Есть уверенность. Сегодня у нас был Залкип Магомедович, директор ФГУ Минмелиорации, с проектировщиками. Уже проводятся проектно-изыскательные работы, поэтому, надеясь на это, на то, что будет реконструирована полностью Кировская растительная система, готовят площадку под 600 гектаров садов различной конфигурации, где большая часть это суперинтенсивные сады. Только одно хозяйство в этом году, благодаря вот этим работам, благодаря поддержке правительства, дало 1300 гектаров яблок. Это большой успех. Мы по показателям, вообще, хочу сказать, достигли, а по некоторым плодам, овощам мы перешагнули лучшие периоды советской эпохи. Это все благодаря проводимой работе, благодаря мелиорации. Земля без мелиорации не может работать. Мы это чувствуем, поддержку, мы это и инвесторы чувствуют, и процесс и продолжается. Ясно. Все-таки по поводу того, чего еще хотелось бы. Вот вы говорили, что очень хотелось бы, чтобы в районе был водоемный накопитель. Да. Нам нужен водоемный накопитель, потому что наши реки, они в летний период засушливые, то есть дебит воды намного уменьшается. Нам бы хотелось, мы определили земельный участок свыше 1 000 000 кубов водоем, он бы решил бы многие проблемы. Вообще вода решила бы много проблем, особенно в поливной сезон мы испытываем нужду в воде, потому что реки мельчают, наша главная река, главная мелиоративная система, она мельчает. Каналы чистые, каналы работают, но в то же время, когда в реках нет воды, сельхозтоваропроизводители не получают воду в достаточной мере. Если бы этот накопитель был бы у нас, мы бы решили многие проблемы, и практически, я могу с уверенностью сказать, лет через 3-4, максимум через 5, неиспользованной земель в районе не осталось бы. Якан Ахтар Мишинрин ва Танишевлерин Эхирдай, Залкип Курбанова, Сулейманстатский район Дехкалас, Алакало план рекай, очень фикра Аллахана. Мы сегодня изучили ситуацию в Сулейманстатском районе, состояние наших систем.
И заодно мы исследовали те участки, которые у нас будут реконструированы в ближайшее время, и те каналы, которые планируем к очистке, готовясь к поливному сезону 2021 года. И, наверное, было бы здесь и приятно мне отметить, что то время, которое эксплуатируется вот данный канал, Сардыркенский канал, который подает воду в Карчакскую долину, на самом деле он отработал хорошо, и мы можем сегодня радоваться тем результатам, которые получают наши сельхозтоваропроизводители в Карчакской долине. И в дальнейшем мы намерены, конечно, и в рамках программы развития мелиорации планируем провести реконструкцию Кировской растительной системы, Кировского магистрального канала, который питает и остальную часть. И в этом году в рамках этого проекта мы уже начали проектно-изыскательские работы. Сегодня с нами был проектировщик, мы ознакомились и с местностью, и уже проделана определенная часть работы. И с администрацией района мы снимаем оперативно все те проблемные моменты, которые у нас возникают в ходе работы. Поэтому работа идет слаженная совместно с администрацией района. И я думаю, будем иметь еще больше результат, еще лучший результат, чем мы до сих пор добивались. Мы изучили ситуацию и с остальными системами, нашими каналами, водозаборными сооружениями. На территории Сулейман-Старского района у нас располагается 8 головных водозаборных сооружений, и эти головные водозаборные сооружения ничем не регулируемые. И мы постоянно нужно держать технику в поливной сезон, когда регулировать, делать руслонаправляющие валы, поэтому эту часть работы тоже мы планируем как-то наладить, и есть намерение приобрести еще технику и для оперативного использования, потому что мы зависим больше от осадков, и когда наличие осадков есть, это хорошо, но все равно регулировать надо подачу воды. И в дальнейшем поступило предложение от администрации района рассмотреть возможность строительства водохранилища, и эти проработки тоже мы будем планировать, и надеемся, они решат вопрос с землей, а в свою очередь мы будем уже выходить на уровень Минсельхоза с предложением о строительстве этого объекта на территории района. Этот вопрос уже обговаривался в рабочем порядке. Мы на совещании с участием главы республики Сергея Алимовича Меликова и Жамута Хизировича Хатова, первого заместителя министра сельского хозяйства, поднимался вопрос строительства новых объектов в рамках этих наших федеральных программ. Поддержка есть, это надо как-то реализовать совместно. Над этим будем работать и предлагать свои предложения. В дальнейшем мы планируем слаженную работу с сельхозтоваропроизводителями. Я очень рад, что в этом году у нас без особых проблем прошел поливной сезон на юге Дагестана. Единственные были проблемы, связанные с отсутствием воды в источниках. Это, к сожалению, тот процесс, на который мы не можем повлиять. С этим приходится смириться, и чтобы эти проблемы снимать, нам в дальнейшем надо рассматривать вопрос строительства водохранилищных накопителей для обеспечения потребностей сельхозтоваропроизводителей в воде. Thank you.